Почему свистит турбина? Рассмотрим несколько вариантов. Первый вариант – это когда сама турбина неисправна и от нее исходит свист. Однако проблема бывает не всегда в турбине, а в соединениях турбокомпрессора и корпуса коллектора. Что именно происходит? Бывает так, что прогорают прокладки, и эти прокладки создают свист. Бывают трещины в выпускной системе. На самом деле, если говорить объективно, причин, связанных с посторонними звуками со стороны турбины, очень много. И больше половины из них к турбине не имеет никакого отношения. А если хотите знать больше о турбинах, подписывайтесь на наш канал, ссылка в описании.